Страна-агрессор Россия тщательно планировала свое коварное нападение на мирную Украину. В это не мог поверить цивилизованный мир, но об этом знали в российской верхушке. Так, лидер ЛДПР Владимир Жириновский в конце декабря 2021 года сделал заявление, что война с Киевом неизбежна. Его слова были точным знанием конкретных планов Кремля. Тогда мы можем принять другую программу. А какую вы почувствуете? 4 часа утра 22 февраля. Я бы хотел, чтобы 22 год был бы годом мирным, но я люблю правду. 75 лет говорю правду. Это будет год не мирный. Говорил Жириновский, что Российская Федерация будет бомбить родильные дома, выпускать преступников из тюрем. И будем расстреливать их, будем казнить их, родильные дома будем бомбить, из тюрем их выпустить, штрафные батальоны создать. При этом Жириновский заявил: никогда сытая Америка не начнет войну, и богатая Британия. Начинают войну бедные, несчастные, в чем-то ущемлен. На 2 дня позже озвученной Жириновским даты 24 февраля 2022 года без 24 утра Россия во главе с кремлевским правителем Владимиром Путиным начала полномасштабную войну против Украины. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Жириновский озвучивал намерения российских властей оккупировать украинский Крым, рассуждал о развитии событий на Ближнем Востоке. В самой же фракции ЛДПР волю своего руководителя не исполнили. Перед смертью глава Либерально-демократической партии России Владимир Жириновский назвал своим преемником бывшего депутата Госдумы Василия Власова. В сети была опубликована аудиозапись, на которой Жириновский из больницы якобы давал последние указания Власову. Я назначаю. Жириновского не стало 6 апреля 2022 года. Ему было 75 лет. Партию Жириновского возглавил Леонид Слуцкий.